Так. Надо брать, пока есть. А тебе тут многие будут судачить. Будет добавить камней по периметру. Машины не должны отсюда вырваться. Значит, слухи не врут. Ты новая защитница Хикару. Благодарю за помощь нашему вождю. Приветствую тебя в угодьях. Я Эвина, смотритель этих угодий. Слежу за тем, чтобы наши воины, а также наши соседи Утару, могли здесь обучаться борьбе с машинами. Прямо как у Карха? А, да. Мы слышали, что эти трусы присвоили идею охотничьих угодий. Но наши воины тренировались в подобных местах еще до войны кланов. Бьюсь об заклад, что наши испытания сложнее любых придуманных Карха. Они будут непростыми даже для опытной охотницы вроде тебя и полезными. Пройди испытания и получишь лычки, которые, в свою очередь, принесут тебе медали, символы победы над Карха во время красных набегов. Отнеси их на арену в нашей столице, Роще. Местные хранители обменяют их на лучшее оружие и снаряжение нашего племени. Буду иметь в виду. Еще у нас есть отличные резчики. Они вырезают фигуры для популярной игры, обретают вдохновение, наблюдая за машинами. Ты про стычку? Ты знаешь? Тогда взгляни на их товары. У резчиков часто есть лишние фигуры, они их меняют на материалы. Что ж, мне пора. Нужно осмотреть другие угодья. Для тебя они всегда открыты. Ступай с десятыми. Это твои охотничьи угодья? Ну да. Попробуй пройти испытание, и мы посмотрим, так ли ты хороша. Одно из моих лучших испытаний. Спускайся по любой веревке, и я начну отсчет. Лезвие вокруг глаза. Наверное, что берет ты мне.
Больше не стоит принимать зла. Из которого ты вылезла. Можно узнать, как тебя получить. Очень неплохо. Ты заслужила наград. Я вижу, ты достойна своей славы. Чтобы начать испытание, спустись по веревке. Электрические снаряды тут бесполезны. Это тебе.
Спускайся по веревке, и я начну отсчет времени. Я чувствую себя мокрой крысой. Славная охота, славная награда. Можешь собой гордиться. В угодьях без тебя будет скучно. Ну, приступим. Жду твоего возвращения. Ну, приступим. Ты знаешь, где я? Хочешь поработать над своими навыками охотника? Ну, приступим. Захочешь поохотиться? Я буду здесь. Thank you.